Вот почему немцы никогда не храпят, ни женщины, ни мужчины, потому что знают этот простейший и древний способ и постоянно им пользуются. Я сам раньше так храпел, что соседи с ума сходили, постоянно жаловались. Сохраняйте, чтобы не потерять, сейчас с вами всем поделюсь. Берем вот такой пакетик и 4 зубчика чеснока. Чеснок нужно вот так вот продырявить простой вилочкой, чем вам удобно. Вот так вот хорошенечко продырявить со всех сторон, чтобы из него спокойно выходили пары. Берем продырявленный чеснок и закладываем вот так вот в пакетик. Все, что осталось сделать, это за 15 минут до сна просто подышать вот в этот пакетик с продырявленным чесноком. Вот так. И после того, как подышали, просто положить под свою подушку на всю ночь. При этом желательно спать на боку. Почему это помогает? Пары чеснока предотвращают образование слизи в носу. И таким образом ваш нос остается чистым на всю ночь. Забудьте про лекарства и про спрей, которые высушивают вашу слизистую. Пользуйтесь вот этим способом и поделитесь им со всеми, до кого только можете.